Здравствуйте, дорогие друзья! Сейчас мы рассмотрим вот этого персонажа, где он в недавнем видео хвастался своими полями, лесами, огородами. И мне на ум пришла одна сказка советская «Кот в сапогах», где кот показывал королю, чьи это земли. И помните, там колхозницы кричали, пели песню «Маркиза, маркиза, маркиза Карабаса», а кот говорит: «А это чьи поля работникам? Маркиза, маркиза». Вот она, маркиза Карабаса. Сейчас мы посмотрим, чьи же это поля действительно. Значит так, данный герой, кто ты? Карты, покажите его. Ваши земли и были ваши, и есть ваши. И будут ли они ваши навеки вечные? Ну, чтобы детям по наследству вдруг. Так, сейчас посмотрим старшие арканы. Так, раз, два, три, четыре. Маркиза Карабаса. Сейчас посмотрим на Карабасика. Так, это его земля. А чьи это земли? Маркиза Карабаса. И были эти земли, и есть, и будут ли они, эти земли, маркиза Карабаса. Смотрим. Здравствуй, маркиз Карабас. Маркиз Карабас – несчастный человек, вор. И видите, получается, этот маркиз Карабас – голодранец, обыкновенный голодранец, который на одном виде, тут, если бы он вот так, да, в подвешенном состоянии, это интуиция, мысль, да, а так получается, вращаешься вокруг своей оси, это юла, старается удержаться в этом мире и устоять на своей земле. Получается, голодранец, вот он, будьте знакомые, голодранец, вор, стоящий на одной ноге, на этой земле, хозяин, эта земля схвачена. Видите, тут получается несчастная женщина, да, тут как бы картинка, и утыкана она как бы ножами, да. И это есть обман. Это обманутая земля, это не его земля. Значит, маркиз Карабас – это голодранец всего-навсего. Смотрим дальше. Это была его земля, маркиза Карабаса. Это была его земля? Да, была. Она была обговорена, противосторонний, с двух сторон обговоренный договор был. И эта земля, богатая земля, где-то там наставлены флажки, где это помечено. Просто, что это его земля. Это было. Теперь есть то, что на этой земле есть пир, веселье и радость. И эта радость ведет к тому, что тут получается, видите, священник перевернутой позиции. Вот эта колода у меня в двух сторонах, карта перевертыш. Есть момент, что эта дорога, по этой дороге идти невозможно, потому что тут только заходи, наливай. Это заведение для веселья. Но еще тут, знаете, что можно сказать? Обманутая земля приносит радость для этого голодранца. И будет ли она его земля в будущем? Чтобы удержать эту землю, видите, тяжело. Все-таки 10 палок держать, это тяжело. Есть момент, сил не хватит. Получается, каждый раз у него будет выпадать, каждый раз по дороге в будущем, каждая палочка. Это 10. Теперь, и в итоге, ну раз такие карты вышли, он теряет масть, можно так сказать. Он теряет эту землю во времени, да. И удержит ли он эту ношу, 10 жезлов, да? Чтобы удержать эту ношу для своих детей, я же сказала, для детей, чтобы его дети были владельцы, да? Удержать эту землю его дети не смогут. Получается, голодранец
останавливается и понимает, что данная территория будет закрыта. Потом лед, да, смотрите, это времена года, зима. Зимой его закроют. Какую-то зиму, может не эту зиму, может следующую зиму. Или весна будет холодная, как холодное лето 53-го года. Помните фильм? Вот. Может будет какой-то подобный момент. И в этот момент справедливость, наконец-то справедливость покажет свое лицо. И голодранец уходит ни с чем. Ему остается только молиться Николаю Угоднику. Это карта Николай Угодник. О, Всевышний Николай Угодник, дай мне, моим детям что-нибудь. И дадут ли голодранцу эти земли? Наследство, карта наследства, перевернутая позиция. Будет ли передано? Ну, я еще дополняю карты, чтобы уже окончательно. Нет. Наследства нет. Ничего не остается. Проигрышная ситуация. Наследства нет. Дети ничего не получают. И земля уходит из-под ног. И земля уплывает. Ну, как бы, знаете, вот говорят, увидел только хвост. И темные силы, получается, поедают эту несчастную землю. Вот так вот. Это будет скоро. Ну, потом, завтра, неважно. Но это будет потом. То, что было сказано. Так что вот так вот. Это все временно. Ничто не вечно под луной. Все, спасибо. Будем следить за событиями.